here, you can of course make. Is that a question that you want to do? Or take it out. He lives in Britain. So I'm not changing anything. This is a Tai Chi Chu technique that is used against your woman. Yeah, you mean, yeah, you I'm in a situation where his hand is out. Yes, so I say, you know, what if I did that? So. And if you want, you can try and take the knife. Yes, if you want, you can take the knife. Oh, he's holding it. Just this. You can take the knife. So again, this is not a type of sensing, but it's an endeavor type of sensing. И снова, это не то, что пришло от Тайтанса, это лишь форма адаптированная техники ножа. But if we're in a situation, we have to be able to do something. We use the correct principles, we can work. Если мы оказываемся в такой ситуации, мы должны иметь возможность использовать такую технику. Try. Bring it up to the center. His point was that doing the ski like a thrust is a little bit, it's a little bit of an insecure movement. It's not a safe movement. It's a little bit of a It's a more strong and solid movement to bring it off the center line. Это более устойчивое и сильное движение. Двигаться по центральной линии. And of course we want to go to the outside. Конечно же, мы должны уходить. Make sure when you release the knife, don't hold it away from you. Make sure that it's in front of you in a good stable position. Когда вы забираете нож, убедитесь в том, что нож не уходит далеко. Он остается перед вами в хорошей точке позиции. Very happy and honored, please. Yeah, I want to share this with you. Don't you introduce them before?
Федерации, Российской Федерации, кидок Москва. Он будет первым участником нашего завтрашнего мероприятия фестиваля. Уже его ученики будут выступать. И даже. Весь комитет Федерации Федерации. Я We can keep, we have seen this technique done with a strike first. Мы часто видели, что техника может выполняться сперва нанесением удара. And the grab after. И захватом после этого. It's a good strong technique, and it will oftentimes knock the knife out of the person's hands. Это очень сильная техника, и очень часто это выбивает ночью. Probably the way surgeons have taught it for a long time in a period between the 70s and maybe the early 80s. Если придерживаться фактов, то надо сказать, что Сайтер-сенсей преподавал эту технику в течение долгого периода времени. When I went to Iwama in 1984, I noticed he went straight for the hand, a very soft, controlling movement. Когда я приехал в Иваму впервые в 1984 году, я видел, как Сайтер-сенсей сопровождал его очень мягко, очень мягким движением. This was in general against ski or against ski with a knife. В целом это было от атаки ски или от атаки с ножом. So, let's try to do it now with the direct grab. We'll do it now without the strike. Сейчас мы будем это делать без удара. But it's not a grab like this. We're using the same movement as in Kukimo. Low level. Но это не непосредственно захват. Это такое же движение, как в Хоки-Хо. Опустить локоть вниз. So, I'm going to the grab here. Slide it slightly down and hold it. Я прихожу в захват здесь, скользящим движением. Руки вниз, лишь потом захватываю. Hold it to the outside of my leg here. Открывает это движение. I think I'll be here. Один. И это же движение может быть применимо к движению, когда вас атакуют ски. Inside. Вовнутрь. Open. Открываем его. So
Кейко. Я очень горд тем, что гости посетили наши Кейко. Айкидо — это beautiful martial art. Айкидо — это красивое, прекрасное воинское искусство. We can see that the principles that we train when doing Taijutsu work exactly just as well when using when against knife attacks. Мы видим, что принципы, которые мы практикуем в айкидо, прекрасно действуют и против ножа. Principles of Taisabaki. Принципы Тайсабаки. Circular movements. Круговых движений. Using the attacker's energy. Использование энергии противника. Kuzushi, breaking the balance. Кузуши для разрушения равновесия. There are all principles that are universal in our martial art, aikido. Это все принципы, которые являются универсальными в нашем айкидо. We're very lucky to have. It's called a Sogo Budo, a complete Budo. Это то, что называется Sogo Budo или завершенное Budo. Karate is a wonderful, beautiful martial art. Карате — это прекрасное, сильное боевое искусство. But it's hard to use the exact same techniques that you use against empty hands against, for instance, a knife. Но очень трудно использовать ту технику, которая используется с голыми руками против техники с ножом, с оружием. O-sensei was truly a genius. O-sensei поистине был гением. So we must always think of him when we're training. Think of the work that he's done to create this fantastic martial art. Мы всегда должны благодарны и всегда думать о его словах относительно этого боевого искусства. Джо в левой руке. Когда мы не используем Джо, мы держим его в левой руке. The only time we put it on the ground is when we're doing Suburi. Единственный случай, когда мы ставим его на землю, это когда выполняем Suburi. No, we don't want to be standing like this during practice. Мы не должны, нежелательно делать это вот так во время практики, нельзя. When you're waiting, you stand on the jaw this way. Когда вы ожидаете, вы стоите в таком положении. In Iwama, it's the same with the ken also. You stand with it in your left hand. В Iwama то же самое касается и ken. Вы держите его в левой руке. If you want to be very correct, when you're standing with the ken, you put it in your right hand. Если вы хотите быть очень вежливым и правильным в отношении, то вы должны переложить его в правую руку. That's a sign that you cannot attack. Это знак того, что вы не собираетесь атаковать. Вы не можете вытащить меч. Сайто-сенсей wasn't so strict about that. He said it's okay to have it in your left hand. Сайто-сенсей был не так строг в отношении этого, и он говорил, что можно держать в левой руке. But if you want to show real respect towards a sensei that you're close to, if you come close to him, you put the sword in your right hand like that. Но если вы хотите быть вежливы, поистине вежливы к вашему сенсею, тогда, пожалуйста, держите в правой руке. Actually, the same thing when you're sitting in the dojo with a sword. Фактически то же самое, когда вы сидите в доджо с мечом. If you're sitting close to a sensei and you want to show respect, you put the sword on your right hand side. Если вы сидите близко к сенсею и вы хотите выразить ему свое уважение, вы кладете с правой стороны оружие. Normally during practice, when waiting and watching the sensei teach, you just have it on the left hand side. Но обычно вы должны оружие можете держать с левой стороны. We'll continue with Kentai Jo. Мы продолжим тренировку Kentai Jo. Number Kentai Jo Ich Ni San. They all start from Skino Kamae. Первые три Kentai Jo начинаются с Skino Kamae. Kentai Jo Yon, Kentai Jo Go. 4 and 5 Kentai Jo start from Ken no Kamae. Четвертое и пятое Kentai Jo начинаются с Ken Kamae. Kentai Jo Yon.
I open a little bit. Я слегка открываюсь. He attacks. Он атакует. Stepping slightly forward to the left. Слегка выполняя слегка шага вперед и влево. And with a short snapping strike. И короткий такой бьющий удар. This is called shime. Хлесткий удар. Shime называется shime. To squeeze. Shime означает сжимать. Saito-sensei said, if you can't do shime, you can't do this technique. Saito-sensei говорит, если вы не можете делать shime, вы не сможете сделать эту технику. From this point, lowers his sword and I strike. Из этой позиции, из этой точки он опускает меч, и я иду в это положение. This is one of the situations where my posture is different than upright. Это одна из тех ситуаций, когда моя позиция несколько отличается от всех остальных. I have my weight forward here. Мой вес впереди. The hands are like ushiro-uchi. И руки в том положении, в котором они были в ushiro-uchi. Kintaijo Yon. I don't know. Hey! Hey! I don't know that much out of this place. Time to bring the joke back for a real strike. То, что мы упоминали о том словах Сайто-сенсея о шиме, еще означает то, что не нужно выполнять большого замаха для выполнения этого удара. If he comes to strike and I go like that, I'll get hit. Если он начинает удар и я делаю замах, то я пропущу удар. This has sort of the same feeling as. Это то же самое ощущение, что и. It's like sen no sen. Это sen no sen. So here I have to make sure I go. Hey! Я должен убедиться, что я иду вот в этом направлении. It's not enough I just stick my jaw up to his arm. Это не только вот как я что я вытягиваю в направлении его руки. It has to be a short snap. Это должно быть легкое такое бьющее движение. And that's what we do when we finish our strikes in Aikiken and Aikijo. Это то, что это то же самое, что мы делаем в завершении удара в Aikiken и Aikijo. That's why the weapon bounces a little bit. Это именно вот это как
когда амортизирует немножко в конце движения. And that's what we have to find in this strike here. И это движение мы должны найти здесь. Now I step in. Теперь я делаю шаг в него. So my body is going that direction. Мое тело движется в этом направлении. And I am leaning forward in this. Not here. И я наклоняюсь вперед. A little bit more, please. I don't know. Еще немного, пожалуйста. It doesn't matter. Мы бы закончили удар вот таким движение таким ударом. There are two different ways, actually three different ways of taking his leg in this movement. Существует два, фактически три способа, как выхватывать его ногу. We do the strike first. Сперва вы делаете удар. Then step in. Затем в шаг. And pull towards. И тянете в направлении. So. Себе. Same strike as before. Тот же удар, что прежде. Step in. Шаг в него. Change your grab. Меняете захват. And use your hip to pull. И используете бедра для того, чтобы тянуть. Ай! I don't is right before he gets his weight all the way onto the front foot. Но практическое применение предполагает то, что вы
будете выбивать ногу прежде, чем он перенесет на нее вес. So we have to think about logical timing too. Мы должны думать о логической реакции. This Henke is also shown without the shimmies, just going straight into the leg scoop. Это Хенка предполагает после шиме сразу непосредственно вход в него. Это кендо-камай также выполняется из кендо-камая. Number 4 and number 5 start in кендо-камай. Четвертое и пятое начинается в кендо-камае. This is the first time that Учитачи's attack is different. Это первый раз, когда атака Учитачи отличается от прежних. I'm opening this way and he attacks like Gono Suburi. Я открываюсь в эту сторону, и он атакует как Гоно Субури. Then another. Затем следующий удар. Change the grip. Меняем захват. So this is like Hasogaishi. Это подобно Hasogaishi. From here, I take my jump and I move it down this way. So my right side is open. Из этой позиции я убираю джо и опускаю его так, чтобы правая часть головы была открыта. Change my grip. Меняю захват. You can jump as far as you want. Вы можете прыгнуть настолько далеко, насколько хотите. Just make sure it's a controlled movement. Убедитесь, что это контрольное движение. Кентай джо. О, I don't know. With this movement. Есть еще другой способ нанесения удара в этом движении. Якутэ учи instead. Вместо этого можно нанести якутэ учи. In this case, I can jump far, but a good place to strike is this part. В этом случае я не должен идти далеко, прыгать далеко. Я могу нанести удар отсюда. So you could call this it's still the fifth Kintai Jo. It's just a variation of the strike. Вы можете назвать это лишь вариацией удара пятого Кентай Джо. Hey. I don't know.
Тайджо, go на Хенка. And this would be throw. И это будет бросок. From here. Отсюда. Throw. And strike. Бросок и удар. I'm stepping from here through. Я шага отсюда как бы сквозь. My hips go first. Мои бедра идут первыми. Sometimes sensei would show this with a step. Иногда сенсей показывал это с шагом. But if you step too soon, you can't use your hips properly. Но если вы шаг сделаете это слишком рано, то вы не сможете сделать правильно. Mostly seen it done with the hips in a counter position. Я практически делаю это в обратной позиции. So let's do it that way. Давайте сделаем. In the old days this was also done here. В старые времена это также делалось здесь. But the same as before, this can be heavy. Но как и прежде, это может быть тяжело. And I have to get in very early. И я должен подходить намного раньше. So it became here. It came, this is the later form. Это более поздняя форма. Hey. You can step in for the strike. Вы можете сделать подшаг для рубящего удара. Кинтайджо, go to Хенка. Айрозал. Базируется на Кайшибарае. So. Now, I ski towards him, and he grabs with his thumb towards him. Я наношу ему ски, и он захватывает, направив большой палец к себе. Doing Тайсабаки to the side. Выполняет Тайсабаки, уходя в сторону. Step in. Шаг в него. And do Кокюнаги. И выполняя Кокюнаги. He steps away. And он уходит в сторону. I strike. И я рублю. Кенно камай. Remember, 4 and 5 are in кенно камай. Помните, 4 и 5 в кенно камай. Only 4 and 5. Только 4 и 5. 6 is in кенно камай. 6 в кенно камай. Кайшибара. Away. Hey. Уходит в сторону. Хорошо.
Учитачи, учитачи should remember to do a good тай собаки. Учитачи должен помнить о том, чтобы выполнять хорошо тай собаки. This position here. Эта позиция здесь. Sometimes people are leaving their leg there. Иногда люди оставляют свою ногу здесь. Should be all the way back. Они должны полностью уходить в сторону. When you step in and move the jaw. Don't go in first, and then the jaw after. Вы должны сначала делать шаг и затем. Just taijutsu applications. Номера 6 и 7 не имеют хэнка, они имеют применение только тайджитсу. Now, this is done where he lifts up. Это выполняется, когда... Or, actually, we just go straight into Hayagashi. Ski. Now he's grabbing... Ски теперь он захватывает. I do Nikkyo. Я делаю Nikkyo. And I would wrap him up, but I don't want to put him down on the ground. И я захватываю его, но я сейчас не укладываю его на землю. So, here he comes to attack. Приходит в атаку. Hayagashi. He grabs. Он захватывает. Nikkyo. Number six, he's gripping with the thumb towards him. Касательно захвата Учитачи. В номере 6 он захватывает, направив большой палец к себе. So we do like Kokunagi. И мы выполняем как Kokunagi. He's gripping with the thumb forward. So we do Nikkyo. Если он захватывает большой палец вперед направлен, мы делаем Nikkyo. He's gripping with the thumb forward now. Он захватывает сейчас. Обрати большой палец вперед. This is the basic form. Это базовая форма. There's a variation where if he's holding at the end. Существует вариация, если он держит до самый край. You can lose the grip, so you slide up and keep it. Может отпустить захват. There's one where he comes down and you thrust in and push it back. Вы можете опустить вниз и затем выполнить колющий удар и толкнуть его. But the basic form is where he grips right around here, and we just do basic Nikkyo. И, но базовая форма является, когда он захватывает в этой части джо, и мы здесь, как базовый вариант, делаем Nikkyo. I don't know. To go from 1 to 7. Сейчас мы вернемся к самому началу и пройдемся по всем, с первого по последнее. Watch carefully. С первого по седьмое. Смотрите внимательно. Kintaijo Ichi. It starts from Chokubarai. Начинается с Chokubarai. Hey.
Кентайджо Ичи. Кентайджо Ичи но хенка. Кентайджо Ичи но хенка. Кентайджо НИ Тайчи БАРАЙ Кентайджо НИ Тайчи БАРАЙ НИ НО ХЕНКА Кентайджо САН КАЙТЕН БАРАЙ КЕНТАЙЖО САН КАЙТЕН БАРАЙ САН НО ХЕНКА Кентайджо ЙО КЕН НО КЕМАЙ Кентайджо ЙО КЕН НО КЕМАЙ ЙОН НО ХЕНКА Just do this variation as the хенка for now. Делайте лишь эту вариацию в качестве хенка сейчас. Please remember the two others. Но, пожалуйста, помните о двух других. Кентайджо ГО. You can remember this one because number 5 Кентайджо, the attacker does fifth Suburi. Вы можете запомнить это потому, что он выполняет как пятое Субури. The only time Учитати changes his attack Это единственный раз, когда он меняет форму своей атаки, это в пятом варианте. Кентайджо ГО. ГО НО ХЕНКА. Кентайджо ДОКУ, number 6. Кентайджо ДОКУ. Кентайджо ШИЧ. Number 7. Номер 7. Конец, почему?
When we practice, like the Kumijo or the Kentaijo, we always do the series, but we never take time to do them all in a row. Обычно, когда мы практикуем Кумиджо или Кентаджо, мы никогда не делаем их подряд. Мы всегда делаем их как бы по отдельности. That's why I want to give people time to learn the whole progression, the whole series, while we're here now. Но я хочу, чтобы люди прошли все те последовательности, которые мы изучали здесь. I think by now people have figured out the number 3 and number 5 are very easy to get mixed up. Я вижу, что люди здесь выделяют в основном 3-е и 5-е, поскольку их очень легко перепутать между собой. They look very much like each other. Они очень похожи друг на друга. So remember, number 3 starts in ski no kamae. Пожалуйста, помните, третий начинается с ски но камае. The basic form. Базовая форма. Goes on the third attack. Идет на третьей атаке.
And it's the ski to the side. И выполняет с нанесением ски сбоку. The Henka is also confusing because it comes one attack earlier. Henka также затруднительно, поскольку начинается атака раньше. If you wait till the third attack, then it doesn't fit. Если вы будете ждать третьей атаки, то это не подходит. So that's the, this is one tricky part. Вот это вот эта затруднительная часть. Number four and five in Kenno Kamae. Четвертая и пятая выполняется из Kenno Kamae. Number five, the only one that starts with a different attack. И пятая это единственная, которая начинается с другого вида атаки. This looks very much like the movement we've just done in number three. Это выглядит очень похоже на то, что мы делали в третьем движении. The basic form already on the second attack goes to here. Базовая атака наносится на втором движении. So don't confuse number three and number five. Не путайте между собой третье и пятое. Please work on it some more. I don't know. Пожалуйста, поработайте еще немного. These words, this
seven Kintai jolt in their final form. Это были семь Kintai jolt в их финальной завершающей форме. In the final form, the way that I learned them. В той конечной форме, в которой я их изучал. Even in this form, Saito Sensei taught them a little bit differently during different periods. Saito Sensei обучал им немножко иной форме в течение других периодов. So, for instance, if you go to Nemoto Sensei and study, he has some slight differences in these forms. К примеру, если вы приедете к Nemoto Sensei, он вот дает вот эти некоторые отличия в этих формах. And for instance, Paolo Corallini Chian from Italy has other variations for some of these forms. И, к примеру, Paolo Corallini из Италии также дает некоторые другие вариации этих форм. And Ulf also has learned different variations from them. И Ульф также изучал другие вариации. So the idea is for Saito Sensei, what Saito Sensei has left every person, we hope that we can all keep that as a legacy, his treasure. Идея заключается в том, что все, что давал Saito Sensei разным людям, должно быть объединено как в единое наследие того, что он передавал. So the difference is just make it even more of a big collection of Sensei's techniques. Различие в том, как преподают разные люди, дают нам возможность вот собрать эту коллекцию техник, которые давал Saito Sensei. And I know it was very confusing and maybe a little bit tough to do the forms from 1 to 7 for the last half hour maybe. И я знаю, что очень часто люди приводят смущение и довольно сложно выполнять все формы с 1 по 7, как мы делали сейчас. But it was so beautiful to see people training them from 1 to 7 and really learning them. Это так красиво смотреть на то, как люди практикуют все эти упражнения от начала до конца. I hope people can go back home to their own dojos and practice them. Я хочу, чтобы люди приехали в свои собственные доджо и практиковали все эти формы. Tomorrow for the last Fukibasa Keiko, I would like to show the 10 old Kintai Jo. Завтра на тренировке Букиваза я хочу показать 10 форм кендайджо старых. They haven't been trained for many years. Мы не тренировали их в течение многих лет. I practiced them in the 70s when I first started training under Tomita Sensei. Я тренировал их в 70-е годы, когда мы тренировались под руководством Томита Сенсея. But by the time I went to Iwama in 1984, the old Kintaijo were being formed into the new Kintaijo. Но к тому времени, когда я приехал в Ивану в 1984 году, эти формы были трансформированы в то, что мы делаем вот всем вот этих Kintaijo. So I would like to share them with you. I'm also trying to learn them and remember them myself. Я пытаюсь поделиться ими с вами и пытаюсь также вспомнить их для себя. So I'd like to go through them tomorrow with you. Я хочу завтра пройти их вместе с вами. And I don't expect you to learn to remember them all, but just to have a little taste of them. Я не предполагаю, что вы будете изучать и изучите их все. Я лишь хочу, чтобы вы почувствовали вкус. Some of them are very interesting. Некоторые из них очень интересны. And they're not so complicated. They're basically almost all moves that we've done before. И они на самом деле не так сложны. По сути, они содержат все эти движения, которые мы изучали прежде. What time do we have to take tomorrow? Okay, so after morning keiko, we'll let people know when we'll put an extra bukivaza class. После утренней тренировки у нас будет дополнительная тренировка bukivaza. It may just be a short. Она будет немножко короче. Because we have preparations for the demonstration. Поскольку нам нужно готовиться к демонстрации. But if possible, I'd like to put in class. We'll have. Но это возможно сделать это на занятии. Мы сбиваем его вниз. Don't wait until the arm comes all the way down.
Не ждите, пока он полностью дойдет до конечной точки. Ай! Ай! Второе старое кантайджо. Учи has шоманучи. Учи наносит шоманучи. Затем цки. Он движется. I go for his side. Я иду как бы в сторону его боковой части, в сторону верха. Usually we do kidan gaishi. Обычно мы наносим гидангайши в колено. Now гидангайши is going to the ribs. Но сейчас гидангайши наносится в ребра. Особое. So, хайагайши. Make room. Уходим так, чтобы место было. Создаем место. Room. I don't know. No parries. Что является особенностью старых кентайджо, так это то, что в них нет блока, парирования. The first movement in the first kentaijo we did where we struck the sword, that's one of the few times you actually touch the person's sword with your toe. Первое, это, пожалуй, единственное, где мы касаемся его меча. So, from here we're going, hey, this is Yokomen. Отсюда мы переходим к Yokomen. Taisabaki, away from the attack, Yokomen, and then I move away, so I'm safe. Hey. Выполняем Taisabaki с тем, чтобы уйти от его удара, нанести ему удар, затем уйти в безопасную позицию для нанесения удара. This is also something that's a little bit special. It's when we do the Gidangaishi movement. Usually in the new kumijo we stay where we are. We don't. Еще одна особенность является то, что обычно в новых кумиджо мы остаемся на месте вот в этом движении. But in this case we use this movement to get some distance. Но что касается этого движения, то мы немного отходим назад, чтобы разорвать дистанцию. So this is also a special point in the old kentaijo. Это также является особенностью старых кентайджо. Some really interesting points in these movements. Это очень интересный момент вот именно вот в этом движении. Try again. With the sandal. Попробуем. Ай! Ай! I don't know. Ай! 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 Если вы не выполняете в этом движении достаточно большого скользящего отшага назад, you're too close to the sword. Вы находитесь слишком близко к мечу. And you are still close to the sword. It's a difficult movement. И вы все же, как бы то ни было, вы находитесь близко к мечу. Это сложное движение. So, I think that's why they've been changed, is that Sensei made them safer.
Я полагаю, что они и были изменены именно с той целью, чтобы сделать их более безопасными. But these are movements that Sensei has been teaching for many years, so I think that we should also try them. Но это те движения, которым Сенсей обучал в течение многих лет, поэтому мы должны попробовать их. But it's just important that we go. Но это важно, чтобы мы двигались. Now, if he can't reach me with his sword, сейчас, если он не может достать меня мечом, he has to step forward. Он вынужден сделать шаг вперед. So that's the safest way we can do it. Это наиболее безопасный способ, каким мы можем его делать. It's still difficult, but it's less difficult. Это все еще трудно, но в меньшей степени. So we really have to think. Move our hips. Я здесь действительно должен думать о том, как двигать своими бедрами. Если бедра нет, то где нужно доставать не будет, не изменить движение. Бента лежа уходит. I think you can recognize this one. Я думаю, что вы узнаете этот вариант. But instead of throwing, I do Yokomenuchi. Но вместо того, чтобы бросать его, я выполняю Yokomenuchi. Again, this is a big distance. I really have to move in. И снова, это большая дистанция. Я должен действительно хороший делать шаг в него. Here I have to go. И я должен идти так. В этом случае мы направляем движение в эту часть руки. That's because he's lifting up, so we can catch him. Именно потому, что он поднимает руку, мы можем поймать его. In the new Kensaijo we were doing before yesterday, I explained that we used to catch the person under here, then it became this part. Я объяснял вам прежде о новых Kensaijo, что раньше делалось вот в эту часть, а позже стало предплечье. That's because the arm was coming down. Это потому, что его руки уже направлялись вниз. But now
His arm is coming up, so I'm able to catch it under here. Но сейчас в нашем случае его руки идут вверх, поэтому я имею возможность поймать их. I really have to move in. Я действительно должен двигаться в него. And it's dangerous. И это опасно для его лица. I don't. Most of these attacks are just Shomanuchi. Большинство из этих атак Shomanuchi. And this makes the next one even more dangerous and difficult because it's like Именно этот момент и делает следующее движение очень опасным. So there's a very, very small window. Поскольку здесь он слишком маленькое окошечко делает для этого движения. Please, Uchitachi, just lift up slowly. Пожалуйста, Uchitachi, поднимайте меч медленно. Do this very slowly and carefully. Делайте это очень медленно и осторожно. Okay, number four. Номер четыре. Номер пять немного длиннее, он атакует тремя атаками. Shomanuchi, and then Yaku Yokumen, and the next movement comes from a sweep. Следующее движение идет от сметающего движения, последнее. Shomanuchi. Now, comes in, and... Он подходит. Я сперва наношу удар ему в запястье, затем я парирую.
So this is the other one that has a parry. I forgot it for a moment. Это второй, в котором существует парирование. So first is the same as первое движение то же самое. But then I go. Затем я иду сюда. I strike his wrist first. Я наношу удар ему, рублю его запястье сперва. Then I parry. Затем я парирую. And the same as Yokomen strike. И то же самое удар Yokomen. Side back. Отшаг. Скользящий отшаг назад. So we can recognize some of the new Kentaijo in this one. Мы можем как бы узнать что-то, какое-то новое Kentaijo вот в этом. It's interesting. Это интересно. I don't know. Еще один аспект. Мы никогда не открываемся, стоя в кинокамае в старых формах. It was something Sensei added in the late 80s. Это то, что Сенсей как бы добавил к этим движениям в конце 80-х. Before then, the way that I understood it, he didn't say it, but you could see, you should override, overpower the person's kamae. If you're Uchitachi, over. Yeah! Your power should be stronger than the person's kamae. Это не то, что он говорил, это то, что нужно было следить за ним. И эти движения были очень энергичными, атаки выполнялись очень энергично, как бы прорубаясь сквозь камай. So I'd be standing here. It's up to Mikkel to be strong enough to. Я стою здесь, это задача Микола нанести удар. And of course, you'd be coming in at an angle. You would have to. И конечно же, он идет под углом. So it was done, all of the Kumijo, Kumitachi, Kentaijo were done with a lot of power, a lot of real ki out. И все Кумитачи, Кумиджо всегда выполнялись с реальной, с настоящей силой, с большим количеством энергии. So don't worry about opening to one side or the other. Не думайте о том, чтобы открываться в одну или в другую сторону. We can train with full power because these are dangerous techniques and people have different levels of experience. Мы не можем тренироваться с полной силой, поскольку у нас люди разного уровня. But let's keep the old form. Don't open. Но давайте придерживаться старой формы. Не открывайтесь. Эй! Эй! I don't know. Six. Номер шесть. He just lifts up and strikes down. Он лишь поднимает вверх и рубит. We know this one from the Kumijo. Нам это известно из Kumijo. Number six. Number six. Hey!
Джурангайши Юши. Джурангайши. Номер седьмой, это вот, вот это последовательное движение. So, but it's Хаягайши. Quick. And then Гирангайши. Но здесь Хаягайши быстрая и затем Гирангайши. Учитачи can attack like two times Ichino Suburi. Учитачи наносит два удара как в Субури, что мы учили. Or for the second attack he can do Gyaku Yokomen. Или в качестве второй атаки он может выполнить Gyaku Yokomen. In Saito Sensei's old book, he writes it should be here, and actually he calls it Denzoku Uchikumi. И в старой книжке Saito Sensei написано, что первое движение он рубит так, а второе фактически это Рензоку Учикоми. But in the pictures, it's actually Hinagaki Sensei who is Uchitachi. He's going. Но на картине роль Учитачи выполняет Нагаки Сенсей, и он выполняет вот так. So again, should we do like Saito Sensei says or like he does? И опять мы должны выбирать либо делать то, что Saito Sensei говорит, либо то, что он делает. It doesn't change Ukijo's role at all. Это совершенно не меняет, не влияет на роль Ukijo. First one. Hey. And he could just. Hey. So I get опять his right leg. Атакую его правую ногу. Hey. Now he can do Gyaku Yokomen. Теперь он может сделать Gyaku Yokomen. And I just get his other leg. И я сейчас атакую лишь другую его ногу. So, try both. Попробуйте оба варианта. Hey. Hey. That was two times Ichino Suburi. Теперь два раза Ichino Suburi. Hey. Hey. One Ichino Suburi and then one Gyaku Yokomen. Один раз Ichino Suburi, второй Gyaku Yokomen. I don't know. Hey. Шоменучи. He steps forward to attack me. Он шагает вперед, чтобы атаковать меня. And you can recognize this one from the new Kentaijo. И вы можете узнать это из новых Кентайджо. Hey! Nine, also in Kamae.
Номер 9 также из вот этой противоположной. He just strikes Shomenuchi. Он рубит Shomenuchi. You recognize this one too from the new Kumijo. Вы также можете это узнать из новых Kumijo. But I'm striking the wrist. Но здесь я рублю его запястье. Ай! Последний, десятый. He just says Shomenuchi. Он выполняет Hayagaishi. Look to the knee. Hayagaishi, но в колено на этот раз. Ай! Ай! Айрота. In the seven new Kentaijo, the first five all have one Hinka. And there are several variations that we've shown within the basic form and also within the Hinka. И мы также видели, есть некоторые вариации выполнения как базовых форм, так и самих вариаций. Plus 10 old Kentaijo. И плюс 10 старых Kentaijo. So, that's a lot of information inside your heads. Теперь в ваших головах очень много информации. Keep the new Kentaijo on the top of
of the shelf so that you can reach.